у меня ампидиома третьей стадии, опухоль головного мозга, огромная опухоль головного мозга. Мне оперировали, она была приблизительно 7 сантиметров, то есть огромная. Я прошу прощения, Мне сделали операцию в Киеве, и вот этот нервохирург, который мне сделал операцию, он меня направил именно сюда. Но сказать, что это спадково передается мне не можно. только сюда приезжайте и делайте есть, лечение. Это в Кропивницк, Тома Клиник, вам. Я, конечно, очень рада, что я сюда приехала, это правда. Сделала все обследование и приступила. Сегодня была последняя 33-я лучевая. Я очень рада. Епендемома це захворювання головного мозку. По перше, воно має ембріональний характер свого розвитку, тобто воно ще закладається на рівні ембріогенезу, і, на жаль, виникає вже коли дитина, частіше це все таки дитяче захворювання, але буває, що і проявляється в більш дорослому віці, тобто воно розвивається, воно проявляє вже себе саме симптоматично в дорослому рідко, але буває. Я Грекова Полина. Я мама прекрасной доченьки-то милочки. Я занимаюсь своим любимым делом. Я делаю брови, у меня гайморит. Голова болела, у меня мне 18 лет прокололи нос, потому что я уже настолько себя плохо чувствовала, и они переживали, чтобы не пошло в голову. Там делала кукушки, я много чего перешла с этим носом. Ну, то есть таблетки были у меня постоянно. То есть у кого-то там что-то другое, а у меня таблетки от головы. Это всегда было. То есть не было такого, чтобы я не выпила таблетку. Я привыкла к этому. Как бы страшно не звучало, но я привыкла. И в конце августа 23 -го года я потеряла сознание. Вообще за свою жизнь это первый раз. Я никогда не теряла сознание. Симптоми можуть може бути різноманітними, дивлячись від того, яка локалізація утворення, тобто де саме воно знаходиться. Частіше за все, це загальна неврологічна симптоматика, тобто головний біль, нудота, блювання, головокружіння, шаткість при ходьбі. Я не могла зрозуміти, чому може, думаю, на вулиці сильно жарко. Я як как бы, думаю, ну мало ли, може перепад температури був. ну все можливо. Це перший раз в життя я ніколи так не тіла знання. І після цього у мене почалося у мене. Странности были, дискомфорт. В октябре уже у меня рука вот, от, ну вот прям судороги с левой руке, вот прям сильные были. Не часто, но были. Я потихоньку не понимала, что со мной, но у меня отеки были. Я не понимала, что я делаю. Со мной разговаривает, а я как в пространстве. Я не понимала, что вот вроде бы человек ко мне обращается. Я не знаю, что я мог Ну, то есть настолько было. Мне было тяжело открыть даже бутылку там с водой. Я проверила щитовидку, у меня действительно была проблема с щитовидкой. Ну, и мы начали лечить ее. Я смотрю, через месяц, а мне все хуже и хуже. Что-то мне прям еще хуже. Ну, я не понимаю, что сам со мной. Когда я поняла, что мне сказали, что Полина, эти таблетки э, со временем, то по, только ты там должна хотя бы до мая их пить, ну чтобы вот было легче, либо пару там месяцев и тебе будет легче. Так-то так, значит будем пробовать. И когда в ноябре я уже не могла встать на ноги, особенно конец ноября, э, я вызываю врача, у меня скачет давление, у меня затылок сильно болел, ну это было страшно. Я вообще в принципе особо никогда никого не просила, ну чтобы за ребенком смотрел, ну когда день день я уже думаю так, я сейчас встану, а я вот спа, сплю, поднимаюсь, а у меня такой ребенок, она будет возле меня сидеть, а я понимаю, что она хочет кушать. Я понимаю, что мне нужно еще добраться до кухни. А я не могу встать с кровати просто. И тогда я уже не могла по телефону разговаривать и набираю э, телефон и не понимаю, за что я делаю. То есть я настолько в таком пространстве была, что я не, не понимаю. Я уже, я дочь даже до этого, научила двери открывать, чтобы она с квартиры могла выйти. Я уже настолько подготавливалась, а. Белгород-Днестровский у меня никого нет. Мама живет далеко, и… Я прошу прощения, сейчас. Спасибо. Даже я уже не так рада, что все позади. Уже, я уже не могла встать. И я позвонила девочке знакомой, попросила, чтобы она приехала. У нее маленький ребенок, но я говорю, пожалуйста, я не могу даже дитя накормить, я не могла встать с кровати просто. Мы вызвали скорую. Но скоро она меня посмотрела, увидела, что у меня щитовидная железа. Сказала: Ну, что мы можем сделать? Ну ничего не можем сделать. Развернулись и уехали. Ну и вот тогда уже меня отвезли в больницу, уже сам, сами отвезли меня в больницу, уже говорят: Сделайте что-то, девочки, ей плохо. Взглян не знает, что делать со мной. Просто я, я просто умираю потихоньку. Но никто не знает, что со мной. У меня щитовидная железа что вы мне будете делать, я говорю, что, что, какое лечение, назовите мне мой диагноз, чтобы я хоть понимала. Дефицит железа, вот, вот это вот, и все. Я говорю, и все? А вы не видите, что я не могу стоять на ногах? Я еле, еле ходила, передвигалась. Ну, вот так вот. Я говорю, дайте мне хотя бы направление в Одессу. Вы что думаете, вас в Одессе там вылечат? И вот тогда я уже начала возмущаться. Я уже зашла прямо в кабинет и сказала, мне нужно направление на Одессу. Давайте, я буду делать МРТ. Я понимала, что у меня что-то с головой. И она еще такая недовольная, эта женщина мне говорит, э, что типа МРТ. Я говорю, да, давайте мне МРТ, я буду делать МРТ. И вот в тот же день, потому что я понимала, что каждая минута, каждый час я теряю ее. Да, мы вот тогда в 7 вечера уже были в Одессе и сделали МРТ. И вот тогда мне сказали, что у меня опухоль. Ну із таких рутинних методів діагностики, які не потребують нашого якогось втручання, це, звичайно, МРТ-дослідження. МРТ-дослідження доцільно робити тільки з внутрішньовенним контрастом. Тобто в зону інтересу має входити МРТ головного мозку з контрастним дослідженням і всіх відділів спинного мозку. шийний, грудний, поперековий з контрастом. Візуально будемо розуміти, якого воно об'єму, де воно знаходиться, наскільки воно операбельно, тому що перше має втрутитися. Саме нейрохірург, ну і відповідно будемо розуміти, що нам, яка наша тактика. В плані того, що воно може маскуватися під гайморит, ні, ну трошечки не сильно коректно. Тим паче, протягом 10 років, як було у даної пацієнтки, лікар теоретично мав би зробити МРТ гайморових пазок, наприклад, подивитися. Або в цілому головного мозку він би побачив гайморовий пазок і, можливо, побачив би і утворення, на якому б воно там стадії на той момент не було. Тобто так, компенсаторно, воно Проявлялось головним болем. Я не кажу, що завжди потрібно обов'язково бігти на МРТ, але так, МРТ вирішить багато питань, і знаєте, хоча би виключить органічну якусь патологію, і ми будемо розуміти, що це можливо судинного характеру. І будемо розуміти, як впливати на цей головний біль. звісно, родні плакали, дуже плакали. сестра в Грузії, всі плакали, і мама. Ну скажу вам правду, я так або що я знайшла. Нашла вот эту ниточку, которая э, даст мне вот, вот это вот. Я, естественно, говорю, боже, слава богу, просто слава богу, что я нашла то, что меня тревожило. Опухоль была огромная, что у меня с правой стороны настолько было придавлено, что мозг уже не мог работать. С левой стороны, то есть брал левая часть мозга, брала на себя работу. Именно поэтому я уже вот, вот в таком состоянии была. И это чудо было, что я сама себя, получается, вытащила с того света. Делали операцию, все хорошо. После операции я пришла нормально. Я на второй день уже кушала, улыбалась. Очень хочу выздороветь, чтобы для начала видеть, как само ребенок растет. Естественно, хочется жить. И я до последнего буду бороться. И, в принципе, мне уже сегодня сказали, что у меня очень-очень хорошие анализы, и у меня все хорошо будет. Мы дождались анализов, пришли анализы. Я работала все это время, я нормально себя чувствовала, все были удивлены, говорит, Полина, ну как так, через неделю ты уже на работе. После этого, как пришли анализы, я набрала врача своего, который мне делал операцию. Он мне сразу сказал, что езжайте в Тома клиник. В Крапивницке есть Тома клиник, выезжайте только туда. Говорит, нигде нет в Украине аппаратуры такой, как в Клиник. Очень доволен, очень. Я ему до сих пор благодарна и буду всю жизнь благодарна, что он меня направил именно сюда. Правда, это... Вот теперь я понимаю, почему он мне так сказал. Потому что здесь настолько классные врачи. И, не то, что классные, там настолько умные, грамотные, ничего лишнего. Я вам скажу, что мне в субботу и воскресенье звонят, Полиночка, как дела, как ты себя чувствуешь? Это Тома Клиник. Врач проходит, и я там в очереди, это ну, всегда подойдет. Виктория Владимировна, моя любимая. Всі подойде і спросять, як ти себе чувствуєш, що це вот. У мене є таке віконечко, в якому я прописую, що кол-центр це як завдання кол-центру, щоб вони, наприклад, продзвонювали. І я їм фіксую, через скільки вони саме мають продзвонити. Наприклад, от в її випадку, через 6 тижнів, тобто вони отримують завдання, вони бачать, що я хочу, щоб вони продзвонили, і вони завжди дзвонять, інтересуються. І пацієнт завжди може сказати, що а у меня там есть вопрос то до лекаря, а можно там у него что-то спросить. Я настроена к этому, чтобы было все хорошо, и я жива, здорова. Да, действительно, есть какие-то свои нюансы, но мы их перейдем. Пройдет еще пять лет, пускай я буду Гордиться собой и думать, боже, какая ты молодец. А сидеть, плакать, это не вариант. Я полностью доверилась доктору. Я почитала отзывы. Я поняла, я когда зашла сюда, я посмотрела, какое отношение к людям. Вот люди, это не, не пациенты, это реально люди. И это не такое, что, знаете, как некоторые... Я врач, я больше знаю или лучше. Нет. Они спрашивают, и она мне всегда говорила, если вдруг что-то не так, ты у меня можешь любой вопрос задать. Я доверилась, я полностью доверилась врачам. Я, естественно, переживала, чтобы не было какой-то побочного эффекта. Я просто боялась этого. Я розуміла, що я должна помочь своєму організму повністю, щоб допустити до того, щоб я не могла встати з кровати. Якщо брати от всі захворювання головного мозку, це дуже рідке захворювання, тобто воно найрідше трапляється серед всіх інших. Але якщо брати варіант лікування, то це одне із таких, знаєте, найбільш благоприємних захворювань, яке добре відповідає на оперативне втручання, і яке добре відповідає саме на променеву терапію. Якщо якщо людина проходить коректно, правильно всі заплановані етапи, які показані по протоколу, то ми можемо говорити про гарний результат. 33 лучевые, нормально, никаких побочек, все принимала, все, ничего. Да, естественно, я могу проснуться в 3 утра и не могу спать, но это из-за уколов, гормонов. Я понимаю, у меня нет претензий к врачу. Сегодня я прошла последнюю лучевую свою, 33 -ю. Я разговаривала с врачом, мы проговорили все, что, все, что меня интересовало. Она мне сказала, что вы можете где угодно сделать МРТ с контрастом, но я сказала, что нет, я буду делать у вас. Пройдем мы МРТ с контрастом полностью как нужно. Я доверяю здесь, в том клинике, зачем мне куда-то ехать. Я готова проехать. 8-10 часов, но именно сюда я ничего не заплатила: все таблетки, все лекарства я ни одной копейки не заплатила. У Виктории Владимировны спросила: говорю, скажите мне, пожалуйста, у меня как сыпь такая началась. Чем мне помазать? Может, посоветуйте, что мне купить? А я пом... Ну, то есть, куплю и помажу. Она: нет, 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 не надо. Можете подойти туда, говорит, и вам дадут мазь. Я сейчас позвоню и скажу. То есть, даже настолько, что я постригла себе волосы, я была в шоке от того, что даже мазь не купила. Которые я сама себе думала купить. Я когда прочитала, сколько стоят лучевые, я не знала, сколько мне нужно работать и сколько заработать, и сколько просить еще помощи, чтобы, ну, вы же сами понимаете, сколько это дорого. Я ничего не запретила. Я вообще благодарна, что в Украине есть такая клиника. Я, конечно, не советую никому такой болезнью болеть, особенно онкология, кто, не дай бог, столкнулся, потому что никто не застрахован. Я советую именно в том клинике. Я очень счастлива, что я здесь, правда прям, ну, очень. Завтра утром мы уже едем домой. У нас уже чемоданы собраны, мы уже счастливые люди <laughs> с настроением. Планы у меня огромные. Я еду с ребенком домой, дитё идет в садик. Естественно, я себя не буду так загружать, потому что я раньше работала по-страшному, толком не ела, ела вечером. Я, я поняла свои ошибки. И я не берегла свое здоровье, и я понимаю, что это тоже очень было важно. Мы уезжаем отдыхать. <laughs> я настолько сейчас счастливый человек, я просыпаюсь утром, я просто дышу воздухом. Раньше я то погода не так, то еще что-то. Сейчас, ну, нету вообще причин. Нету мне, когда говорят, у вас опять снег? Ну и что, что снег? Классно. И ну, не могу даже сказать, насколько я счастливый человек. И настолько мне поменяло вот это все. Я теперь переоценила все, что было, и поняла, что, ну правда, рак это не приговор. Если это вылечимо почему бы и нет. А еще и в томоклинике клинике такие технологии, настолько все, все круто, я от вас не уйду уже. Если он сам не будет бороться, То ни один врач йому не поможет. Якщо ви узнаете о такому діагнозі, там сделали МРТ или еще себе в руки, В очередь, не падать духом, искать врача. Кто увидит мою историю в том дуже очень классно врачи. Отже, якщо у вас є якісь питання, якщо виникло на жаль, якесь захворювання, і ви не знаєте до кого звернутися, будь ласка, звертайтеся на наші консультації до клінічного онколога, до лікаря з променевої терапії. Вони у нас безкоштовно, все в рамках НСЗУ. Будемо раді вас бачить. Якщо це відео було цікавим і корисним, то підписуйтесь на канал, пересилайте його своїм знайомим, якщо ви хочете поділитися цією інформацією. ставте нам лайки, ми будемо розуміти, що вам це цікаво та корисно.